Христос прошел, и след неизгладимый оставил за собою на земле. И потянулись мы, как пилигримы, тот след однажды разглядев во мгле. А он то вырисовывался четко, то вдруг совсем почти что исчезал. Тогда мы шли неровной походкой, на ощупь и куда глядят глаза. Но снова путь в тумане находили, рельефными вдруг делались следы. И дальше шли мы в обновленной силе, сквозь бури жизни и военный дым. И так дошли до новой в жизни вехи. И снова в праздник жатвы, как в былом, считаем неудачи и успехи, все то, что время вечность унесло. Я не знакома с вашим урожаем, а о своем нехорошо кричать. Я знаю, в церкви Божией мы уважаем тот, кто умел трудиться и молчать. И если, проходя земные дали указанным Спасителя путем, его неизгладимыми следами мы зерна правды сеяли пудами, тогда и плод обильный соберем.